Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на новой лекции канала «Жизнь после жизни есть, я знаю», который посвящен доказательствам жизни после смерти и устройству потустороннего мира, куда каждый из нас попадает по завершении своего земного пути, где и воссоединяется с ранее усопшими родными и любимыми и продолжает бесконечное путешествие по нашей прекрасной и удивительной вселенной. В связи с тем, что предыдущая лекция о том, что следует выбирать между погребением и кремацией с точки зрения влияния на жизнь после смерти, породила множество вопросов от зрителей и не всеми была понята до конца, сегодня мы еще раз поговорим на эту тему, посмотрим на нее с точки зрения расширенного взгляда на посмертное существование человека и разложим все по полочкам так, что все вопросы получат свои ответы. Для тех, кто присоединился к нам недавно, напомню, что меня зовут Павел, и раньше я был закостенелым скептиком, который не верил ни в жизнь после смерти, ни в Бога, ни в потусторонний мир. Все изменилось, когда из жизни ушел мой самый родной и близкий человек, которому удалось полностью изменить мое мировоззрение, доставив мне с того света массу посланий, сигналов, знаков и доказательств продолжения жизни после смерти физического тела. Затем я сравнил свой личный опыт со знаниями других, размещенными в тысячах книг, отчетов об исследованиях, экспериментах и прочих авторитетных источниках информации, и понял, что они почти полностью совпадают, а значит являют собой истину. Жизнь после смерти биологического тела действительно продолжается, а потусторонний мир действительно существует. Об этом я написал книгу «Жизнь после жизни есть, я знаю. Путешествие скептика в потусторонний мир», разместив в ней полученные доказательства, поделившись с читателями информацией, теорией и обоснованиями нашего загробного существования, а также снабдил ее перечнем качественной, авторитетной и доказательной литературы по теме жизни после смерти. Затем появился и этот YouTube-канал. Так начался мой удивительный путь и стартовала совершенно новая жизнь, в которой больше нет страхов, тревог, печалей, горя и скорби. Этими благими знаниями и их доказанным освобождающим влиянием с тех пор я стараюсь поделиться с теми, кто в них нуждается. После прочтения книги или просмотра нескольких видео с канала, люди, открывшие для себя эти новые знания, ожидаемо задают массу вопросов, поскольку находятся только в самом начале пути познания и осознания истинной картины мира. Мы разбираем эти вопросы здесь и в других наших книгах. Один из самых часто задаваемых вопросов: что выбрать для усопшего близкого человека, а в будущем и для себя – кремацию или погребение в землю в гробу? Вопрос важный и для многих неочевидный. Особенно для тех, кто не обладает знаниями о жизни после смерти или перегружен разного рода религиозными установками. Поэтому разберем его подробно и в деталях. Начнем с того, что в норме для абсолютного большинства биологически умерших людей вообще не заморачиваться об их бывшем теле. Покинув его в момент так называемой смерти, они начинают воспринимать это тело как отработавший свое скафандр, как старое изношенное пальто, которому пришло время отправиться на помойку. Для многих, перешедших порог духовного мира, биомеханическое тело, которое они использовали на Земле, становится даже чем-то отталкивающим, неприятным, отвратным, чем-то, о чем следует как можно скорее забыть, ведь теперь в их распоряжении куда более чистые, легкие, продвинутые духовные тела, лишенные боли, ран, увечий, отеков, необходимости лечить, мыть, снабжать их кормом, а также прочих неудобств. Поэтому большинству так называемых мертвых, а на самом деле очень даже живых, совершенно не важно, что будет с их бывшими телами. Закопаете ли вы их в землю или сожжете, им это без разницы. Их это не заботит.
Гораздо важнее им, что вы думаете о них. Помните ли, ждете ли новой встречи и продолжаете ли любить так, как любили при жизни. Им важно, как вы живете свою жизнь, все ли у вас хорошо, справляетесь ли вы с испытаниями, которые вам предлагаются жизнью, и выносите ли из них надлежащие результаты, развивающие и возвышающие вашу и их душу. Зачастую, умерев, покидающий тело дух восклицает «Наконец-то я умер!» и сразу же устремляется к своему постоянному месту жительства в духовных областях Вселенной, к дому, где вместе с его предками и близкими, с которыми он связан узами искренней и взаимной любви, будет продолжаться его жизнь, куда затем придут и те, кто остался жить в материальном мире. Для него смерть – это счастливое и радостное завершение непростого, но важного отрезка вечной жизни. Завершив его, сдав этот экзамен, выпустившись из планетарной школы, ему становится все равно на старую школьную форму и портфель, как и нам становилось все равно на них много лет назад, когда мы заканчивали 10 или 11 класс. Нет, конечно, есть индивиды, которые до сих пор хранят эту самую школьную форму, сдувают с нее пылинки и живут прошлым. Но в том-то и суть, что это не является нормой, а выступает патологией. Таким образом, мы видим, что кремация, уже исходя из этих знаний, является более предпочтительным выбором, поскольку этот выбор в принципе не особо волнует среднестатистического усопшего. А сама кремация как минимум является наиболее простым, экологическим и недорогим процессом по сравнению с погребением. В то, что погребение миллионов тел, пораженных разными болезнями, паразитами, гниющих и выделяющих трупный яд, загрязняющих землю и занимающих тысячи и тысячи квадратных километров земель, не имеет к экологии, рачительному использованию даров природы и ее сохранению никакого отношения, я даже не буду углубляться. Это и так очевидно любому, кто может сложить 2 и 2. Следующий момент. Важно понимать, что абсолютного большинства умерших не найти на кладбище, в гробах и рядом с могильными памятниками. Обычно они бывают там один раз, в момент своих похорон, с целью поддержать родных и любимых, остающихся жить, а также удовлетворяя естественный человеческий интерес послушать, что о них говорят те, кто считается друзьями, родными и близкими. После этого, как правило, они живут своей новой жизнью, занимаются своими делами и периодически навещают нас в любой момент, в любой географической точке, без привязки к каким-либо конкретным местам, каким-либо походам на могилы, тогда, когда вы этого хотите и когда вам это нужно. Все, что связано с похоронами, существует не для мертвых, а для живых. Все эти правила и ритуалы на протяжении тысяч лет придумали те, кто оставался жить. Мертвые же год от года, век от века, тысячелетия от тысячелетия твердят, что все это не важно. Из этого и нужно исходить в данном вопросе. Все это нужно только нам, живущим. Мертвым же все это по барабану. Обратите внимание, никто не говорит, что нужно выкинуть тело родного человека на улицу через забор, забыть его, не вспоминать, не ходить на кладбище и так далее. Нет. Одно из основных правил, которое следует выучить при жизни на земле, не проявлять категоричности и упоротости, никому ничего не навязывать и дать жить так, как людям хочется, лишь предложив получение знаний в добровольном порядке. А при отказе от таковых воспринимать это спокойно. Поэтому выбирать, что делать в том или ином случае, ходить на кладбище или нет, ставить памятник или нет и какой именно, и в том числе погребать или сжигать, все это нужно делать в зависимости от своих чувств и желаний, от своего собственного комфорта и своих устремлений. Если вам это нужно, ходите и делайте на здоровье все так, как вам хочется. Никто из нормальных людей вас не осудит. А что там скажут ненормальные, это исключительно их проблемы, а не ваши.
Однако помните основу, что умерший любимый человек не нуждается ни в этих походах, ни в гробах, ни в памятниках. Он всегда с вами, в одной мысли от вас, независимо от того, находитесь ли вы на кладбище, на своей кухне или на курорте в Турции. Вот что еще важно знать. Несмотря на то, что существует определенная норма, и большинство мертвых по смерти легко отвязывается от своего бывшего тела, успешно начиная новую жизнь во вполне благополучных духовных областях Вселенной, часть завершивших земную жизнь людей в силу некорректных настроек сознания, психики, мировоззрения, знаний и прижизненных поступков остаются привязанными к телу. Когда такие люди умирают, они оказываются сбитыми с толку, не осознавая сути произошедшей с ними перемены. Они не понимают, что произошло. Это ощущается как не очень приятный сон, посреди которого оказался сновидящий. Чаще всего он похож на обычную привычную жизнь. Поэтому мертвый продолжает делать то, что он делал при жизни, даже не догадываясь, что жизнь уже кончилась. Или же болтается рядом со своим телом на могиле, сокрушаясь о незавершенных делах и неудобном положении этого тела в гробу. Иногда такие привязки и некорректные настройки сознания выражаются в мрачных и страшных навязчивых образах, возникающих вокруг умершего, преследующих и мучающих его. Страшные видения, демоны, картины ада и так далее и тому подобное. В Библии это называется мытарствами и тоже порождается исключительно настройками сознания умершего, то есть им самим и более никем. В древней тибетской книге мертвых говорится об этом же самом, но называется несколько по-другому – посмертными видениями. Медицинские исследования околосмертного опыта тех, кто побывал в состоянии клинической смерти и принес оттуда информацию о пережитых видениях, говорят о том же. На самом же деле все это одно и то же, лишь по-разному интерпретированное, в зависимости от времени и географического положения автора той или иной книги, той или иной статьи, того или иного исследования. Для утратившего свое биологическое тело все это реальность, и он не осознает, что его телесная жизнь уже закончилась. Часто таковые люди не верили в жизнь после смерти, ничего не знают об этом. Нередко в их сознании нет добрых, искренних чувств, автоматически призывающих на помощь других духовных существ и ранее умерших любимых. Поэтому они оказываются в своеобразной тюрьме собственных иллюзий, привязывающих их к земле и их уже умершему телу. Именно таких людей, после смерти называющихся призраками, и видят люди на кладбищах, в старых домах, где жили покойники, и в прочих неупокоенных местах. Именно таковые люди после смерти навязчиво являются во снах к своим родным, с разного рода нытьем и жалобами на могильный холод, неправильно выбранную для гроба одежду, не понравившийся им памятник и так далее. Кремация в этих патологических случаях выступает инструментом помощи таким несчастным, поскольку тело привязывает их к себе только лишь до тех пор, пока существует. Когда тело сгорает, привязка пропадает. И хоть это вовсе не исчерпывающая помощь, после которой для умершего все становится идеально, такой шаг, безусловно, помогает умершим отвязаться от земли, мрачных иллюзий и мытарств, быстрее достигнуть благополучных областей потустороннего мира, об устройстве которых мы подробно написали в книге «Жизнь после жизни есть, я знаю. Путешествие скептика в потусторонний мир», основываясь на информации исследований, экспериментов и архивов, собиравшихся на протяжении нескольких тысяч лет. О разных способах помощи людям после смерти мы также подробно говорим в наших книгах, других видео этого канала и еще обязательно поговорим в дальнейшем. Чтобы получить комплексные, системные знания о жизни после смерти и уверенность в ней, не ограничивайтесь просмотром одного этого или нескольких видео.
А обязательно смотрите весь наш абсолютно бесплатный потусторонний курс целиком. Еще один момент. Традиция закапывать покойников в землю появилась сравнительно недавно. В древние времена почти все народы сжигали своих умерших, включая и наших предков. Да, славяне в прошлом кремировали своих покойников, несмотря на то, что сегодня эта традиция почти полностью замещена похоронами в землю, а древние знания пренебрежительно называются язычеством, покрываются флером недоверия, искажений, манипуляций и отрицаются. Но поскольку, как известно, древние о духовности знали куда больше, чем мы, современные люди, масштабные знания которых в основном сосредоточены в области материального, кремация выглядит более верным выбором и с этой точки зрения. В целом же из сказанного следует, ввиду того, что мы не всегда осознаем и можем точно предположить посмертную судьбу того или иного человека, порожденные его сознанием и психикой, которые чаще всего остаются тайной для окружающих, кремация во всех случаях является более предпочтительным выбором. Даже если вы предполагаете, что у умершего с духом полный порядок, просто на всякий случай. А вдруг? Вреда-то в любом случае никакого не будет. Единственное, о чем не следует забывать, сжигать тело нужно не ранее, чем по истечении 3 дней от его гибели. Исследования смерти, жизни после смерти и процесса умирания показывают, что энергоинформационная часть человека, или то, что принято называть душою, отвязывается и покидает биологическое тело не в один миг, а за определенное, разное для всех время. Усредненно это время и составляет 3 дня. Уничтожение тела ранее этого срока чревато проблемами для духа, не успевшего его до конца покинуть. Пугаться и впадать в панику сейчас не нужно. Даже если вдруг по какой-то причине так вышло, что тело кремировано ранее 3 дней, эти проблемы не будут фатальными. Их, как в принципе и вообще любые проблемы, всегда можно преодолеть. Но лишние стрессы никому не нужны, поскольку они всегда ухудшают положение усопшего, как, собственно, и любого живущего. Поэтому про правило 3 дней важно помнить. И еще кое-что. Есть расхожая выдумка, что после смерти тело якобы продолжает все чувствовать, слышать и видеть. И сгорая при кремации, испытывает боль, корчится, мучается и страдает. Авторы и распространители этой глупой выдумки утверждают, что по этой причине ни в коем случае нельзя прибегать к кремации. Необходимо только закапывать тело. Иногда поражаешься отсутствию нормальной логики у людей даже в настолько элементарных вещах. Это же очевидно. Задумайтесь. Если тело, как утверждают эти выдумщики, после смерти продолжает все чувствовать, разве не является крайней жестокостью обречь его на несколько десятилетий страданий в темном, безвоздушном пространстве гроба, где без кислорода оно будет бесконечно задыхаться и мучиться куда сильнее, чем при кремации, которая занимает несколько минут? Так что даже с этой совершенно вздорной точки зрения кремация является более правильным выбором. Подытожим. Мы выяснили, что выбирая между кремацией и похоронами, предпочтительнее делать выбор в пользу сжигания тела, как для близких усопших, так и для себя. Мы узнали, что абсолютному большинству перешедших на тот свет наплевать на их бывшее тело, на размах ритуальных мероприятий и величину могильного камня. В первую очередь им важны наша любовь, память, светлые мысли, наши добрые поступки и наше благополучие. Так давайте же не разочаруем их и будем жить в соответствии с принципами добра и любви, неравнодушного отношения к ближним и распространения света вокруг себя. Чтобы когда настанет долгожданный момент счастливой встречи с нашими усопшими родными и любимыми, мы спокойно обняли их, взяли за руку, вместе отправились дальше по нашему вечному пути захватывающих приключений в разных телах, мирах и измерениях, и нам не было бы перед ними стыдно за то, как мы прожили свою минувшую жизнь.
На сегодня это все, дорогие друзья. Встречаемся, как обычно, послезавтра, здесь же, на нашем канале, на следующей лекции. В заключение же хочу добавить еще пару слов вот о чем. Подтверждение и доказательства жизни после смерти и нашей вечной жизни как бессмертных духовных существ можно увидеть и не только в научных исследованиях и экспериментах, ссылками на которые мы вас снабдили и о которых рассказываем на лекциях. Они разбросаны вокруг нас, и наблюдательный человек может легко получать их буквально каждый день. О многих таких простых и понятных доказательствах мы уже говорили в наших книгах и некоторых других видео. А вот еще одно. Факт нашей вечной жизни и ее продолжения после смерти биологического тела свидетельствует сам наш язык. В нем так много различных словоформ и образов, доказывающих, что жизнь после смерти есть, что поначалу даже вызывает удивление, как мы могли не замечать этого раньше. «Чуть дух не испустил», — говорим мы, оказываясь на грани смерти. Сейчас, секундочку, только дух переведу, когда запыхались, куда-то торопясь. Душевно болен, когда речь идет о психических заболеваниях. И так далее, и тому подобное. А вот еще. В свадебных клятвах мы говорим «пока смерть не разлучит нас». По определению термина «разлука», подразумевая временный процесс удаления друг от друга без разрыва связей и отношений, а не окончательный конец всему. И даже когда мы признаемся кому-то в любви, мы говорим «буду любить я тебя вечно». Мы же не говорим «буду любить я тебя 50 лет», как было бы, будь у нас только эти несколько жалких десятилетий жизни физического тела. Нет. Слово «вечно» четко показывает, что мы бессмертны, что у нас есть эта вечность, и мы можем позволить себе ей оперировать. До новой встречи, мои хорошие! Всего вам самого лучшего, волшебного и замечательного!